Дорогие друзья, я приветствую вас из солнечной Финляндии. Сегодня поговорим о том, что сильно наболело, о финском здравоохранении. Хотя мне трудно назвать вообще здравоохранением систему, при которой гражданину обещают визит к врачу в течение 3 месяцев. Да, вы не ослышались. Если вы не при смерти, то ваше ожидание очереди к обычному терапевту в полном соответствии с законом может составить 3 месяца. Подожди, 3 месяца. А там или падишах помрет, или осел сдохнет, а может, хворь сама рассосется. В общем, кому интересно, проходите, присаживайтесь, устраивайтесь поудобней. Нынешнее правительство Финляндии отличается пренебрежением к советам всяких там шибко умных специалистов, типа «сами с усами». И вот правительство изобрело новую, гениальную в простоте экономическую формулу. Чтобы улучшить работу муниципальных поликлиник, у них деньги нужно забрать и отдать частным клиникам. Сказано, сделано. В интервью газете «Uusi Suomi» глава финского ведомства здравоохранения ТХЛ Мика Салминен прямо заявил: происходит именно то, чего боялись. Бюджетные деньги через соцстрах Кела уходят не тем, кому они действительно нужны. Он резко раскритиковал решение правительства расширить эксперимент по свободе выбора для людей старше 65 лет, а также в целом курс на увеличение компенсации через Кела. Правительство увеличивает компенсации за частные медицинские услуги и расширяет эксперимент для людей старше 65 лет. Звучит красиво. Улучшить доступ к врачам, сократить очереди, больше равенства. Но на практике все выглядит иначе. Те, кто и раньше ходил в частные клиники за свой счет, теперь получают эти же услуги с частичной компенсацией за счет налогоплательщиков. А те, кто стоял в очередях в государственной системе, продолжают стоять. Причем нет никаких убедительных доказательств, что свобода выбора реально улучшила ситуацию в муниципальном здравоохранении. Зато миллионы уже потрачены на компенсации частникам. Более того, государство одновременно увеличило сроки ожидания лечения с 2 недель до 3 месяцев. То есть государственную медицину ослабляют и тут же предлагают якобы альтернативу в виде частного сектора. В соцстрахе Кела уже признали, чаще всего новой системой пользуются жители городов и люди с высокими доходами. То есть о равенстве речь вообще не идет. Но, несмотря ни на что, правительство на бюджетных переговорах решило расширить эксперимент, добавить новые виды обследований, увеличить максимальное число визитов к врачу общей практики с 3 до 6 раз в календарный год и планирует продлить эксперимент еще на год, до 31 декабря 2028 года. Это что, реформа здравоохранения или скрытая, или не такая уж скрытая, поддержка частного бизнеса? Если бюджетные деньги идут туда, где и так есть клиенты и прибыль, это уже не про помощь муниципальной медицине. Это про перераспределение средств в пользу тех, кто и так в барышах. Салминен считает, что средства следует направлять напрямую в регионы обслуживания, на первичное здравоохранение, чтобы они усиливали именно первичную медицину, куда обращается большинство людей. Он требует реформы всей системы, поскольку нынешняя модель, по его мнению, неэффективна и усиливает неравенство. Систему трудовой медицины Салминен назвал объездной полосой, которая отвлекает врачебные ресурсы и фактически простаивает, при этом отнимая ресурсы у государственного сектора, где потребность в лечении наибольшая. Так как у меня только половина зрителей из Финляндии, я поясню. В Финляндии есть муниципальное здравоохранение, есть частная медицина и есть так называемая трудовая медицина, когда работодатель заключает договор с частной клиникой, и работники фирмы обслуживаются в этой частной клинике. Там обычно звонишь в клинику и обычно попадаешь на прием к терапевту в тот же день. Но опять же, часть расходов из этой трудовой медицины оплачивает финский соцстрах из кармана налогоплательщиков. В то время как в госполиклиниках Тервейскескус врачи работают на износ, а очереди растягиваются на месяцы, в кабинетах трудовой медицины наблюдается избыточная мощность. Врачи там зачастую занимаются лечением легких сезонных насморков, которые не требуют узкой специализации.
Частный сектор и система трудового здравоохранения переманивают врачей лучшими условиями и высокими зарплатами, оставляя первичный сектор госздрава без необходимых ресурсов. Салминен прямо называет это неэффективным использованием человеческого капитала страны. Глава ТХОЛ предлагает радикальную смену нынешнего курса. Во-первых, средства, которые сейчас распыляются на компенсации Кела и поддержку всеядной трудовой медицины, должны быть направлены напрямую в регионы благополучия. Hyvinvointi-alueet. Логика простая. Лечить нужно там, где есть потребность, а не там, где есть частная клиника. Во-вторых, трудовая медицина должна сбросить с себя функции поликлиники общего профиля и вернуться к своей первичной задаче – профилактике профессиональных заболеваний и поддержанию трудоспособности. Все общее лечение должно быть консолидировано в рамках единой государственной системы. В-третьих, экономия от болезненного, но необходимого сокращения сети больниц не должна раствориться в бюджете. Ее следует направить на укрепление первичного звена здравоохранения, тех самых базовых услуг, которые сейчас находятся в коме. Об этой совершенно косой системе трудовой медицины специалисты говорят уже не первый год. Но это правительство, как, впрочем, и предыдущие, не слушает специалистов. Собаки лают, правительственный караван идет. И действия правительства выглядят как сознательное перераспределение бюджетных денег в пользу частного бизнеса. Не знаю, что там правительство замыслило и кто лоббирует решение, свечку не держала. Но для меня действия правительства выглядят как сознательное разрушение государственной системы здравоохранения. Чем больше людей будет переходить в частную клинику, тем меньше денег будет поступать в муниципальную медицину. Когда государственное здравоохранение окончательно придет в упадок, останется лишь один путь – в частную клинику за свой счет. Если я не права, поправьте меня. Мурзик, ставь лайк. Вот так, молодец. Мнение главы ведомства здравоохранения Финляндии мы уже знаем. А что думают о нынешних реформах врачи? По мнению Союза врачей, пациентские платежи в здравоохранении следует однозначно снижать, а ни в коем случае не повышать, как решило сделать правительство Петтери Орпо на бюджетных переговорах 2 недели назад. Эти повышения пациентских платежей слишком резкие, заявил недавно глава Союза врачей Финляндии Юкка Маттила в интервью изданию Uusi Suomi. Правительство решило, наверное, что инфляция слишком медленный инструмент и перешло к ручному управлению тарифами. На своих бюджетных переговорах правительство решило повысить плату за посещение поликлиники на 20%, плату за амбулаторное лечение на 7 евро до 78 евро, а плату за дневную хирургию на 23 евро до 257 евро. Кроме того, принято решение ввести совершенно новый платеж за специальные обследования в размере 52 евро, а также плату за операции и процедуры 257 евро сверх платы за койко-день. Также будут повышены тарифы на стоматологические услуги. Маттила отмечает, что пациентские платежи уже повышались ранее, в 2020-х годах. Он говорит: в других странах Северной Европы и, например, в Великобритании, в первичной медицинской помощи, как правило, нет пациентских платежей, хотя в специализированной медицине они есть в некоторой степени. В очень многих странах в первичном звене здравоохранения таких платежей практически не существует. Особое возмущение экспертов вызывает то, что платежи теперь привязаны к индексу, который растет быстрее инфляции. Это создает парадокс. Пенсионеры и безработные, чьи доходы часто привязаны к инфляции, вынуждены платить по тарифам, которые растут вместе с зарплатами в частном секторе. Маттила предупреждает, что люди с низким доходом начнут игнорировать симптомы до тех пор, пока им не понадобится экстренная и гораздо более дорогая для государства госпитализация. Медицинское сообщество называет эти меры резкими и необоснованными. Основной аргумент Минфина – стабилизация финансов регионов благополучия – кажется врачам издевательством. Пытаясь заткнуть дыру в бюджете, правительство перекладывает бремя на тех, кто уже платит высокие налоги за право получать якобы бесплатную помощь. Прям отдай жену дяде, а сам иди к частнику. В комментариях зрители спрашивали, знаю ли я систему, где медицина работает лучше. Могу сравнить с Испанией.
Там у каждого свой участковый врач. К нему попадешь без проблем. Но в Испании люди тоже недовольны. Там в Мадриде, оказывается, к специалисту очереди приходится ждать аж целый месяц. Месяц к специалисту. Воистину, кому-то суп жидковат, а кому-то жемчуг мелковат. Журналисты выяснили, что происходит с очередями в поликлиниках Хельсинки. В первой декаде апреля самая длинная очередь в районе Кала-Сатама. Там более 2500 человек ждут приема к врачу по несрочным вопросам. Это значит ожидание до 3 месяцев. И это не сбой системы, это в рамках прописанной в законе нормы. В других районах ситуация выглядит лучше. В Лая-Сало 344 человека, в Мюллепуру 201, в Уассаре 147 человек. И есть идеальная картинка. Кивико, Пуйстола, Шуутарила, Каннельмяки, Маунула и Палогейна. Там вообще не было очередей на несрочный прием к врачу. Но почему в границах одного города разница такая радикальная? Главврач поликлиник Хельсинки Кайса Кивисты сохраняет олимпийское спокойствие, сообщая, что Кала-Сатама – самый крупный медицинский центр, и туда прикреплено больше людей. Но разве размер – это оправдание? Или проблема в распределении ресурсов? Обещание есть, врачей увеличат, очередь сократят, но сейчас 1000 людей просто ждут. По закону, если вам больше 23 лет, государство предлагает вам подождать встречу с прекрасным, то есть с врачом-терапевтом, максимум 3 месяца. Это называется гарантия доступа к лечению. В Кала-Сатама эта гарантия балансирует на грани фола. Срок ожидания как раз вплотную подошел к этой магической отметке. При этом, если вам меньше 23 лет, система считает вас срочным и обещает принять за 14 дней. Видимо, после 23 лет организм Финна приобретает суперспособность к самоисцелению или просто переходит в режим гибернации. И даже эти сроки не гарантия. Если вам не подходит предложенное время, ждите еще. Наша песня хороша, начинай сначала. То есть доступ к врачу есть. Время вас не устраивает? В очередь. В общем, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Берегите себя, не хворайте, всем здоровья и мира. А на этом я с вами прощаюсь, благодарю за внимание и до новых встреч. Всем пока!